Что бы хотелось, с чего бы хотелось бы начать. То есть Очень много э, говорилось э, о том, что этот год очень сложный с точки зрения э, внешней, внешней конъюнктуры, э, внешнего фондирования для нашей страны э, и, так далее, и так далее, и так далее, и так далее, что у кабинета министров и у министерства финансов будут э, определенные проблемы, будут определенные и так далее, и так далее, и так далее. То есть, э, я хочу с уверенностью заявить, что э, если тот, кто внимательно изучал, и это публичная информация о государственном бюджете. У нас порядка 90 с чем-то миллиардов э, обслуживания государственного долга в этом году. 26 миллиардов э, приходилось на июнь. Сложный месяц абсолютно, я думаю, каждый из нас понимает, кто все это понимает с экономикой и финансов, что э, обслужить 30% долга в один месяц это достаточно серьезная задача, очень сложная рефинансировать это все дело. При этом один, один из месяцев, июнь был один из первых месяцев, когда социальные инициативы были, уже работали, это повышение пенсий, выплаты вкладов и так далее, и так далее. То есть очень большая сложная работа появилась с нами. Как вы уже знаете, мы, я считаю, что успешно завершили переговоры и рефинансировали займ ВТБ Банка мы успешно в конце месяца рассчитались по Евробандам. У нас не было особых проблем рефинансирования внутренних обязательств и не было абсолютных никаких проблем с финансированием бюджета, о чем я, когда я ездил на прошлой неделе в Вашингтон, об этом инфо информировал перед советом директоров МВФ. Полностью со, все, все с нами согласились, увидели, какой объем работы мы провели. Работа достаточно успешная. Мы хорошо прошли этот месяц. В этом месяце у нас один из самых легких месяцев по поводу обслуживания государственного долга по всего лишь миллиард четыреста, поэтому вообще нет особых проблем. Поэтому, чтобы было, хотелось бы сказать, что в принципе те показатели, которые государство, государственный бюджет перед нами поставил, там мы, мы Перевыполняем с небольшим запасом. У нас э, нет проблем э, с показателями, которые мы задекларировали. Министерство финансов, когда я его возглавил, ставит перед собой цель. Это два ключевых э, индикатора и коэффициента. Это снижение государственного долга ВВП и снижение дефицита. Дефицита бюджета КВП. Мы с этими задачами справляемся, что дает нам смотреть оптимистично будущее. То есть, естественно, та тема, которая сегодня поднята, это новый таможенный кодекс. Очень много было разговоров по нему. Он шел тяжело. Я считаю, что мы его приняли, сделали очень правильное решение. Я не буду останавливаться о том, на том из-за дефицита времени, то в деталях, я думаю, коллеги более подробно об этом расскажут. Единственное, что я бы хотел сказать. Наша задача, которую мы проводим ежедневно и не только в таможенном законодательстве, в том числе и в налоговом законодательстве, я это говорю везде, и я считаю, что это приоритет нашего министерства. Мы совместно с фискальными органами, такими как налоговая, таможня, нет такой недели, я уже много раз это повторяю, чтобы не и даже дня последнее время, чтобы мы не встречались. С, бизнес, с вопросом бизнес-климата с представителями и руководством налоговой таможни. Наша задача сделать культуру платежей, налоговых платежей для государства, чтобы люди, которых ведут честный, прозрачный, легальный бизнес, чтобы им было комфортно это делать. То есть не секрет, все здесь присутствующие знают, что у нас... За 20 лет сформировался очень большой серьезный объем теневого, теневой экономики. И наша задача сделать наше законодательство фискальное, чтобы оно, чтобы этот объем постепенно выходил в легальное, прозрачное, правильное поле. Собственно, на это был таможенный кодекс. Налоговый кодекс мы постоянно... Реформируем, вот сегодня в Верховной раде несколько поправок по голосуются. И мы над этим вопросом работаем ежедневно. То есть совместно привлекаем международных экспертов, работаем с бизнесом, постоянно интересуемся, у них спрашиваем.